войска МВД приехали ко мне и сказали: мы вам дадим оружие, вы подберите людей, таких, чтобы село, вашу станицу, хоть немножко охранялось. А мужчин-то не стало, никого. Следом всех забрали, сюда подошли, близко фронта. И я ночью дежурил, вдруг утром мне приходит, Павлик звать его было, товарищ недалеко жили. Михаил, надо, председатель колхоза приказал ехать в лес за дровами. Я встал, оделся, ну что сделаешь? Взял оружие, все это такое, и мы поехали. Вдруг выстрелы пошли. Так. Я смотрю, откуда, с чего? Конная повозка рванулась вперед, а быки все в кучу, кучера в лес убежали. Этот парень, мой Павлик, вот, сидел там, и его, значит, его и кучера на пол положили. Побили их, короче, они уже лежали. Павлик катается, кричит: ой, больно. Я его взял в себя, а он, рубашка, карабин, оружие не взяли, ничего. Я его к кустарнику, откуда почти стреляли, туда подлег, он лег. Вот. Дядьку стал, а он большой дядька, большой. А у него, смотрю, вот этот выбитый, вот в это и мускул выбитый. Они в рубашках таких было. Кровью сошел. Я один с ними остался вдвоем, а эти все ехали. Через некоторое время прилетает на машине легко участковый. Участковый подскочил сразу к этому Павлику, вот, а он уже начал ртом от шарской ваять, уже не стал говорить. Давай этого дядьку большого на машину на легковой положим, повезем. В Троицку заехал, и в коридоре Коломенский он меня раз и голову повесил, умер. Павлика похоронил я, дядьку этого похоронили, все это такое. И я стал, значит, думаю, ну что, уходить. Мой возраст как раз ребят забирает в армию. И нашу группу, вторую 26-го года, забрали. Нас сразу направили в Грозный. Ну, там в основном в Грозном уже нас начали немножко учить стрелять. Автоматов еще не было, а винтовки были. Нас собирают всех и вперед на вагоны. И вот нас медленно сопровождали от города к городу, и до Украины. С каждого вагона нас строят, и мы выходим, и с нам сверху на Украине солдатики идут. О, ребята, уже после вот этих боев, вот их стало мало, очень мало стало, и нас туда как раз подошли мы. Потом, когда уже нас уже автоматы выдали, все это такое, разбили по взводам, по отделениям, все. На приказ. Находишь человека, взял, убегает, застрелить. Вот так вот. Ну, они знали, уже нас сказали. А мы не знали, что это они бендеры. Мы же не знали, что они все вот эти бендеры, отцы, сыны их в леса ушли. Все, закончили. Все это. И нас на машине сажают, и мы едем на Румынию и на Венгрию, граница. И нам офицеры говорят: не стрелять. Думаю, что такое, не стрелять. А мы же не знали вот это, что уже румыне-то сдались полностью. А мы потом вышли, когда, говорит, только проверить квартиры там, где жили они, дома, все это такое, нет. И мы пошли прочесывать. Не встретили нас. Встречали венгер, но без оружия. И мы начали через этот Дунай переходить. Ну, пошли там, кое-какие лодки там нашли немножечко, там не сразу, наверное, дня 3 или 4. Ну, переплыли туда, но тоже ранили парня. Одного убили, одного ранили. Ну, неудачно попали. Там деревья по реке, вот этой по большой. Ну, хотя и лист был, но видно все же. Автоматы, пулеметы строчили. И с этой стороны вниз пошли. Вот.
уже к Будапешту. Я там тоже дома сперва идут небольшие дома, потом двухэтажные, выше и выше и выше, и так, и самый большой город же. А я так, вот идут у нас отделение с ребятами, я говорю, смотрите, в окно прыгнул, вот, и с окна, ты же будешь стрелять со второго там, как, никогда не подходи к окну, никогда и не выглядывай. О, живой хочешь быть, никогда не делай. Отходи, находи место себе, иди на территорию и смотри твою, твой корпус, куда идти, как стрелять, где немец там ходит, где выглядывает. А то приходишь, что один, то второй, смотришь, над окном лежит, ну что такое. Ну, много боев было. Впрочем, наша молодежь, почти больше 50 человек погибло. Далеко ушли мы уже вперед, войска. Нас, ребят, маловато осталось. А там и такие залежи, все это деревца шли, и вот так гора поднимается. И немцы на этой горе. Я прицелил, и немцев стреляю. Ну, кто падал, нет, нам, мне без разницы. И он убит или не убит, нам нет. Падает, другого бьешь, и все. И вдруг, 2 метра от меня, наверное, или меньше, разрывается мина. Не знаю, или с миномета, или с чего. И мне ногу отбросило. Я говорю, вот гад, я говорю, кто-то. Думал, И какие-то несколько секунд у меня нога начала болеть, я ступать не могу, боль, и я упал. Ребята подскочили, что, Михаил? Я говорю, не знаю, что, носи сапог. Он мне сапог снял, а у меня буквой Т рассекнул лапу. И в пятку ушел осколок. Они меня подцепили, положили там в дом, затащили мне, сапог сняли с меня. Ну, Михаил, какой ты счастливый, дома будешь. Ну, они думали, да и я думал, что уже кость может быть. Перевязали меня, и меня увезли. Куда, я сам не знаю. Привезли меня в госпиталь, смотрел, лежит один капитан, вот так руки нет, уже завязали ему. Второй лежит на диване, где пальцы завязано все. И третья скамейка, где лошадь, лежал парень, здоровый такой парень, вот, крупный такой. У него теляшки пробитые обои были. Он так сестра же там трет все это, моет, вот. А он ругается, но он же не будет бить там или что-то, а вот так прям и ругается. Вот. И я прихожу туда, в операционную, моя очередь, а я так вот все посмотрел. Ух ты, дырка. Я не чувствовал. Перевязанный, что там осколок или все, я не чувствовал. Только боль чувствовал, немного боль. Но мы втроем были ранены из разведки. И за хорошую работу нас награждали.